Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження: це Smart Fortu 451 на літровому турбодвигуні. Дуже прикольний, борзо виглядає. Такий він по колу Щас покажу вам. Їде дуже гарно, без нюансів, все обслуговувалося вчасно. Любі перевірки на любих СТО. Без питань, друзі. Приїжджайте, дивитись. Не вопрос. А, так, у нас есть бардачок, есть экранчик, есть тахометр, спидометр до да установили. Там с другими всякими положениями датчиков. Есть панорамная крыша, ручка, друзья. Тэш я можно открывать отсюда, потому что у всех сломано, но здесь порядок. Есть хорошая музыка с усилком. Так оно выглядит. Не мешает. Можно до конца облокачиваться. И она на брабус руля с лепестками. Много прикольнее выглядит. Есть стеклоподъемники. Кондиционер работает. И это не 450 смарт. Сейчас я вам расскажу об отличиях. Смотрите, здесь ABS пластик. Он не лопается его можно паять, он выгревается, в общем, не слетает, это как на предыдущих смартах. И кондиционер на этих смартах работает как на обычной машине, то есть его хватает, он выдувает, потому что на предыдущем поколении не хватало вообще, как вентилятор работал. Здесь полный порядок. Приезжайте, друзья. На огляд на Драйв гарная тачка за гарные грошечки. Це литровый, повторяю, не атмосфера. Дуже дуже гарно еды Грушевского 15, а, город Адеса, приезжайте.